Обзор планшета Vido N70S. Это двухъядерный планшет на базе процессора Rockchip 3066. Поставляется в такой коробке. В комплекте зарядное устройство, кабель USB, кабель OTG для подключения флешек, мышек и клавиатуры и так далее. И заряд и наушники также к этому комплекту стандартному даю в подарок защитный чехол и дополнительную пленку на самом планшете пленка заводская уже стоит вот как выглядит сам планшет В данном случае он полностью белый. Что тут есть? Кнопка включения, кнопки громкости, микрофон для зарядного устройства, порт, порт для SD-карты формата microSD. Можно расширить до 32 гигабайт под стандартные наушники, микро-USB для передачи данных либо подключения USB устройств и mini HDMI при наличии кабеля можно выводить изображение на цифровой монитор или телевизор на передней панели расположен камера теперь по характеристикам как я говорил это двухъядерный планшет на базе Rockchip 3066 с максимальной тактовой частотой 1,6 ГГц на каждое ядро. Ну, в данной версии программа показывает 1,2, 1,3 ГГц на каждое ядро, то есть версии прошивок для данной модели. Диагональ экрана 7 дюймов, емкость на мультитач, естественно, HD разрешение 1024 на 600 соответственно, хорошо видны мелкие шрифты. Вот. Операционная система здесь Android 4.1.1, а даже 4.2.2. Это новая версия прошивки я поставил. Заводская была 4.1.1. Вот встроенный Wi-Fi, естественно. Wi-Fi ловит хорошо, без проблем через стены. Соответственно, ну, скорость интернета будет такая ограничиваться лишь скоростью вашего интернета. То есть, если быстрый интернет, соответственно, будет шустро быстро качать. Ну, это настройки стандартные для любого андроида. Настройки яркости, громкости, языка. Полностью русифицированный планшет, то есть официальный русский язык, Меню, клавиатура, программы, рабочий стол. Их тут пять. Сами программы. Тут уже установлен базовый набор программ, которые ну, сразу для пользования. Планшет готов для пользования без какой-либо настройки программка для системной информации. Вот она. Версия Android, частота, количество ядер 2. Оперативная память 512 мегабайт. Разрешение экрана 1024 на 555, но это не учитывая нижнюю панели. То есть, ну, все как заявлялось производителем Камера. Можно использовать для фото, видеосъемки, скайпа, социальных сетей и так далее. То есть, главное преимущество данной модели это, конечно, ну, экран HD. То есть хорошо видны шрифты, мощный процессор двухъядерный. То есть можно и в игрушки поиграть трехмерные. К примеру, запустим что-нибудь. Игры программы официально загружаются через Play Market. Тут он есть уже установленный, официальный, полный, русифицированный. То есть он будет видеть все приложения. Динамик расположен сзади на корпусе данной модели. грузится игрушка но она большая как вы видите эта графика серьезная. Ну, в общем, видите, играть в 3D игры довольно комфортно можно. Здесь для исключения в начале небольших потормажений, что ну, происходит на любых планшетах. Дальше игра пошла хорошо. Вот. Play Market для загрузки приложений. загрузим для примера какое-нибудь приложение пошла загрузка по Wi-Fi ну вот собственно 20 мегабайтный мегабайтная игра скачалась там за пару секунд теперь устанавливается то есть данный планшет хорошо подойдет для просмотра фильмов интернета через Wi-Fi также есть возможность подключать внешние 3G модемы через кабель. Прослушивание музыки, фотографии, работа с документами, игрушки двухмерные, трехмерные. То есть как читалку можно использовать. Есть специальные программы для специальных форматов. мультитач функция просмотр любых форматов любых разрешений видео Громкая динамика ну, нормальная такая как и должна быть на большинстве 7-дюймовых планшетов g сенсор автоповорот экрана так называемый ну собственно все в этой модели работает отлично то есть для своей цены для своего класса это достойный аппарат стильный дизайн хорошо хорошо собранный корпус потому что часто ну в данном ценовом диапазоне Планшеты страдают более низкокачественной сборкой. То есть когда там, вы держите в руках, бывает подавливает на экран, разводы появляются. Тут так монолитно собран, то есть можно смело давить сбоку, сзади, изображение на экране не меняется, то есть хорошо собрано.